Здесь будет видно, что есть вкладочка для промоушена ТД. То есть, во-первых, те люди еще, кто не зарегистрированы на альянсе лидеров, нужно будет, естественно, зарегистрироваться, чтобы туда попасть. Во-вторых, то есть каждый человек, значит, из тех людей, кто подали заявочку, могут сюда нажать на промоушен ТД и попасть в следующий слайд у нас. Вот. Здесь, значит, у него будет высвечен, то есть те материалы, которые необходимо будет, соответственно, ему изучить. Да? Необходимо будет изучить, и следующий слайд вот поставим третий. Вот здесь, соответственно, человек уже может добавить свои комментарии. Вот то, что я просил, значит, да, вышлите, пожалуйста, схему, структуру, там еще как-то, да, и каждый высылал там каким-либо способом, то здесь можно будет проще. Здесь можно будет написать любой комментарий и, соответственно, здесь прикрепить файл и отправить любую раскладку. Да? И после этого... Вот. Все. Так, ну все, это значит у нас... ну все, да, вот на этом заканчиваем, да. Вот здесь, значит, вот, соответственно, и я уже буду видеть тех людей, кто реагирует, да. Почему? Потому что, скорее всего, ну, по разным причинам, значит, технически, может быть, люди не все там рассмотрели домашнее задание, да. Но, опять же, из тех людей, кто активно участвовал, то есть подали заявку, как обычно, 46 человек, участвуют активно порядка 2 десятков, но на сегодняшний день я посчитал, только 8 человек конкретно написали, то есть, да, вот, выполнили то задание, которое, ну, необходимо было написать, да, то есть написали раскладку, то есть тех ключевых людей, с кем будут работать, да. Я допускаю, что по причине, может, технически еще что-то люди это не дошло, но здесь уже будет проще, здесь я буду видеть, кто выполнил, соответственно, это задание и с кем, соответственно, нужно будет работать. Да? Сегодня вечером будет запущен. Сегодня вечером. Да, сегодня вечером будет сайт уже запущенный, поэтому, ну, с утра завтрашнего дня можно будет уже смотреть и здесь, соответственно, добавляться. То есть, смотрите, вот у нас мы начинаем двигаться, у нас есть 100% выполнение плана, это построение, там, да, допустим, вот, некого, там, неважно, бизнес это там, да, или дом это будет. Вот. Смотрите, что происходит, то есть, вот, по большому счету у нас есть, если так разбить построение нашего бизнеса, то оно идет на несколько этапов. Давайте так. Есть этап руководитель группы, да, то есть нам необходимо там, собрать 200 договоров. Есть этап директор агентства, необходимо собрать там 500 договоров. Есть этап директор сетевого агентства, 1000 договоров и так далее. Есть максимальная цель дивизионального директора, это 2500, либо 5000 договоров. Либо 5000 договоров. То есть, смотрите, я на сегодняшний день убежден, что в любом случае каждый может сюда прийти. Это вопрос только времени. Там, не сколько даже там, терпения, старания, там, умения, там, да, там, желания, а вопрос просто времени. Ну, дело в том, что еще по этому пути надо идти. И вот что лично я анализирую, смотрите. Вот сегодня, когда я с начинающим партнером разговариваю, я в принципе даже его не ориентирую на цель директора агентства. Потому что я больше чем убежден, что директор агентства можно построить, ну то есть, смотрите, директор агентства можно построить даже не профессионально. То есть, если просто что-то делать, там, собеседовать, приходить в офис, правильно, неправильно, то есть, директор агентства можно как бы, ну, вот, валом, скопом, это по-любому получится. Профессиональный, то есть у вас еще раз говорю, то есть по объему договоров, то есть, да, прекрасно можно понять, то есть, что такое 500 договоров, там 500-800 договоров, это работа действующей группы, это, ну, 10, там, не знаю, там, да, 14 человек. 10-14 человек, то есть, и неважно, там, да, профессионалы, не профессионалы они, да, этот объем был сделан. Вот сейчас у нас уехала группа в Ижевск, то есть, да, вот, ну, не буду рекламировать, там, да, называть фамилию, но тоже уехали, значит, уехали те люди, которые в бизнесе, ну, тоже пробовали, там, да, они там год-два, то есть они там, да, болтались. И на самом деле, то есть, ну вот, больше думали, ходили, да, нужно было только собрать команду, и вот Сергей, то есть, вместе со мной видел, ездил, да, приехали люди, в принципе, и с нулевой командой, с нулевыми людьми в первый же месяц сделали 960 договоров, понимаете? В первый же месяц 960 договоров. Все. А до этого больше 2 года ходили, наверное, так вот, и думали, что-то там, обучались там. А нужно было просто собрать вот эту, может быть, даже не профессиональную армию, там, да, не профессиональных агентов, там, новичков, уехать, там, да, спланировать ежедневную работу, и вот вам результат. Даже не 500 и 800, а 900 договоров. Вот. Поэтому я считаю, что директор агентства даже я сегодня не рассматриваю, как это обучать. Тут, ну, смысла нет обучать просто, вот, если человек будет ежедневно приходить в офис и делать хоть мало-мальскую какую-то работу, то в любом случае он вот, ну, нахрапом этот объем возьмет. Это даже, ну, не рассматривается сегодня, да. Вот. Другой вопрос все-таки дивизиональный уровень. Да? Здесь уже более-менее какое-то построение должно быть. Так вот, я на предыдущем обучении что рассказывал? Вот я опять же беру пример, вот смотрите, почему, да, у нас, допустим, вот люди приходят, ну, давай так, у нас самая основная вот такая задача у нас, когда человек приходит, и у меня в чат, то есть был буквально вот, да, то есть мой там
очень хороший знакомый, он пришел, то есть из классической сферы продаж. Да. Я сразу ему сказал, то, что понимаешь, говорю, тут такого не будет. У нас есть некая должность квалификации руководителя группы, но ты не приходишь как в обычном, не знаю, там, в обычном традиционном, там, не знаю, там, компании, бизнесе, ты не приходишь уже на готовый отдел. Тебе скажут, что да, ты руководитель, вот тебе отдел, он уже есть, он уже создан, только им руководи. Там правильно, неправильно, допустим, там, да, будешь хорошо руководить, там еще больше будешь получать. Плохо будешь руководить, все, что ты будешь получать. Здесь единственная фишка в нашем бизнесе то, что здесь все-таки этот отдел нужно с нуля собрать. Ну, совершенно с нуля там, да. И вот как раз у этого основных людей там не хватает толку. Так вот, чтобы, вот, ребят, знаете, вот если каждый из вас спросит, что бы сделал я сегодня, да, будучи, начав бизнес с нуля. И понимаете, ребята, если честно говорю, мне есть, ну, как сказать, мне дает, у меня есть основания об этом говорить. На ровно год назад, ну, чуть поменьше, да, год назад, то есть практически наше агентство делало там всего там 200-400 договоров, и к концу года мы это агентство вытащили, там, раз в 20 увеличили объем, да. То есть вот я так примерно прикинул с октября месяца, вот, ну, в принципе, до сегодняшнего дня, за полгода, да, фактически с нуля до D2 я построил. Ну, вот, практически вот тех 6 директоров агентством, да, с октября месяца по апрель я вывел, да, то есть фактически, если так вот, ну, разобраться, убрать вот то, что было до октября месяца, там, да, то есть самое сильное агентство, там, Наташи Машковцевой, там, да, там, Андрея Львовича Мамонтова, там, Матушкиных и всех там, да, то пусть это может быть пока не сильное агентство, но 6 по фронту директоров агентства, то есть, ну, вывел с октября месяца, да. Новых людей. Да, новых там, да, вот. То есть фактически, еще раз говорю, если бы не было того уровня, да, то вот с нуля, с октября месяца до того года, до апреля месяца этого года, то есть вот до D2 смогу, снова вы подтвердили, да, мы. Вот. Поэтому смотрите, вот, что бы лично я сделал. Давайте так вот, когда в бизнес приходят ваши партнеры начинающие, то есть еще раз говорю, не факт, что они понимают пока чем заниматься, не факт, что им нужно это вам, да. Вот классика жанра, о чем я всегда рассказывал, смотрите, вот неважно какой, кстати, вы сегодня статус, поэтому там тоже без 5 минут дивизиально сидите, да, но если вам нужен новый результат, если, ну, мало ли, еще раз говорю, если вы не хватает вам вот того результата, который сегодня есть у вас, вам нужен новый результат. И я считаю, что нужно делать просто то же самое, что вы делали год, два, три назад, понимаете, ну, с того же самого начать. Не надо ничего нового придумать, скорее всего, там, да, ноу-хау искать, а то же самое, что мы делали раньше. Так вот, что бы лично я, говорю, сделал? Вот смотрите, любая система, там, да, и наши рекомендует, запустите сами лично человек 20-30. То есть так называемая первая линия, да, 20-30 человек. Вот. В идеале 20-30 человек запустите. То есть смотрите, вот, это будут непосредственно ваши личные фронтовые партнеры. Вот. Что бы сделал я? Смотрите, здесь пока непонятно, кто из них там, да, пробьются как лидеры. Вот. Но вот как бы сделал я, смотрите, вот если мне нужно очень быстро вот этот бизнес построить, я бы взял и вот этих первых 5 человек, я бы объединил в одну группу. Да? Ну, то есть, смотрите, вот, если 5 человек, лично я их превысил, Петя, Маша, Люся, и Гриша и Саша, да? Стандартная схема, допустим, если мне нужен быстрый результат, я бы наладил систему вот этих выездных бригад. Все, я бы взял этих 5 человек, моих личных, допустим, да, я объединил бы их в одну группу. И сказал бы, что, ну, все, ребята, вот вам, значит, да, вот вам план, вот вам задание, вы ежедневно, вот вашей мини-группой, вы выезжаете в такой-то район области, я бы, допустим, если это все новички, к ним бы постарался представить какого-то опытного инструктора, попросил бы его, там, заплатил бы, может быть, с другой команды, там, либо я сам поехал, там, да, вот. И, соответственно, эта группа у меня начинает работать, то есть группа номер один. Группа номер один. Соответственно, эту группу, точно так, по такой же схеме я начал обучать группа номер 2. Естественно, эту группу, группа номер 3. И эту группу, допустим, пусть пока тут 2 человека. Да? Ну, группа номер 4. Вот все, то есть у меня уже есть некая картинка бизнеса, понимаете? У меня уже есть некие 4 группы, которых я запускаю, естественно, я их контролирую. Вот, в принципе, вроде ничего сложного нет, да, Ирина? Да, Сереж, вроде ничего сложного нет. Ну, фактически, ребята, это уже фундамент дивизионального бизнеса. Вот фактически, вот, знаете, это даже не бизнес РГ. Пусть пока, понятно, что здесь еще пока вот объем договоров-то может быть там вот 20, 30, 50, 100, неважно договоров, да. Но фактически вот нам уже фундамент ДД бизнеса. Все. Ничего сложного здесь нет, понимаете? И что бы сделал я? Я, смотрите, я выявляю, допустим, здесь вот этого человека. Смотрю, что вот здесь вот эта вот Маша, девочка, она более активна. Она более активна, она как-то людей собирает, подбадривает, допустим, да, как-то шевелит, то есть, да, ну, какие-то лидерские способности выявляются, да. Здесь в этой группе Саша, допустим, тоже, да, где-то есть повадки лидера небольшого. В этой группе Гриша, там, да, ну и в этой группе 6 человек тоже может быть. Кого-то я все равно там этого человека выберу. И все, и понимаете, ребят, по большому счету, вот, что бы я сделал, да, нет надобности, да, ну, как бы, на себе саму волочить 20 человек. Ну, куда их там, да, куда вот они все там, да, то есть, как вы понимаете, эти люди все друг друга как бы параллельны.
Они все мои лично приглашенные, моя первая линия, но друг другу-то они как бы параллельны все, да, и особо, может, не заинтересованы в бизнесе друг друга. Ну что бы сделал я? Вот если, смотрите, вот я на том обучении рассказывал, вот сейчас Саша Малков меня видит, слышит, допустим, вот когда он пришел, значит, в свою организацию, ведь никто ему не сказал, что, значит, ты будешь там руководителем и управляющим только тогда, когда ты пригласишь в этот магазин еще там 20 там, да, консультантов. Да нет, он пришел уже до него кто-то там работал. Кто-то уже работал, уже какие-то консультанты, и он сам начинал с консультанта, допустим, в этом магазине, да. Единственное, что человек оказался амбициозным, ну, ему интересен был карьерный рост. Он как-то выбился вот из этой группы, да, как-то его заметило руководство там, да, и как-то ему, может быть, первый раз там доверили, может быть, стать начальником какого-то мини-отдела, да. Потом он потихоньку рос, понимаете. И, в принципе, да, хотел он этого, не хотел, он занимался тем же самым. Только разница только в том, что не он этих людей приглашал, а уже приглашала компания, ему давала, он этих людей обучал, и все, и он постепенно становился руководителем. Вот классическая схема. А почему бы здесь у нас не сделать? Ну, если вот в самом деле, да, по каким-то причинам мы занимаемся рекрутингом, и, может быть, неделю, 2, месяц, да, вот мы приглашаем всех этих людей, и смотрите, вот, ну, я допускаю, ну, всяко, может быть, из всех 20 человек, все говорят, ну, как я буду приглашать людей, ну, как вот это там, да, то есть, ну, я не умею это делать. Ну, не приглашайте, Бог ради, я приглашу за вас. Вот, понимаете, мне это надо, не вам, а может, мне это нужно. Вот что бы я бы сделал, я бы сказал, что Маш, все, смотри, да, ты молодец, ты в этой группе стала лидером, допустим, да, я ставлю тебя руководителем в этой группе, давай работай, все вот там, да. И, естественно, да, я говорю, Маша, вот твой интерес, ты руководитель группы. У нас карьерный рост Стальфонда это и подразумевает, да, что Маша руководитель, это финансовые консультанты в ее группе находятся, все. Кто-то может сказать, что это искусственно создано, какая разница, допустим, да, еще раз говорю, это моя цель. Да, это крепче, чем... Да, это может даже крепче, да, еще раз говорю, это моя цель, понимаете, мне это надо. Это я просто показываю самую такую, кстати, худшую схему там, да. Вполне возможно, что из этих людей все-таки нормально, активно, оказывается, они будут приглашать людей. Это я показываю просто то, что мне нужно быстро построить, да. И все. Я бы этих людей пригласил в группу Маши. Я сказал, Маша, ты руководителем, и Маша, твоя задача в течение этого месяца, да, этих людей обучать. Но Маша будет знать, за что она работает. Если группа Маша сделала, да, все-таки тот план, который мы с ней ставим 200 договоров, то, как вы понимаете, Маша получает свой пассивный доход как минимум 50 тысяч рублей. Правильно? Ну, по 250 рублей там с договора, это 50 тысяч рублей. Все. То есть Маша знает, за что она работает. И то же самое я повторю во всех этих группах. Вот, все, ребят, вот это некий фундамент дивизиона, не директора агентства. Директор агентства может как попало поучиться. Как нахрапом, там, скопом, там, да, как угодно. А вот это фундамент дивизионного бизнеса. И ясно, что здесь что получается, если в этих группах мы уже вырастили руководителей, нашли 4 руководителей, то все, что нам остается сделать, в принципе, это, да, статус руководителя агентства у нас сколько? Ну, давайте все-таки берем запасом 200 договоров. Ну, 150 должно пройти, 200 договоров. И я, вот знаете, меня всегда, конечно, удивляло, да, вот когда люди, допустим, вот руководитель группы, он годами руководитель группы, там, месяцами руководитель группы, да, вот последняя школа РГ была, да, вот, я говорю, ребят, ну как так вот, полгода, там, 5 месяцев, там, да для меня же даже 3 месяца, да, вот я считаю, знаете, вот, как строительство дома, еще вот есть все-таки некий план, значит, некий временной срок, допустим, что дом нужно построить за год, ну бог с ним, можно выбиться из него там за год и 3 месяца, да, здесь я так же считаю, причем, знаете, я сейчас себя ловлю на мысли, я вчера смотрел презентацию, мне дали мои друзья одни, ну там, презентацию одной компании. Я всегда изучаю, смотрю, значит. И очень интересно, там выступала женщина, ну, скорее всего, очень успешная, там, да, с теплых краев, там, с Волгоградска, там, с Волгограда. И знаете, она рассказывала, то есть тоже некий маркетинг, там, да, маркетинг компании, значит, да, там, ну, инвестиционные какие-то продукты. И меня что, значит, зацепило, да, она рассказывала, что вот можно такие деньги заработать, вот если человека, там, да, вывести на какой-то уровень, там, да, допустим, ты будешь зарабатывать 140 тысяч рублей, она говорит, вот нужно столько-то, и она расписывала это, знаете, на временные сроки. Она говорит, ну, давайте посчитаем. И она говорит, что вот если человек работает, значит, на простой работе, там, он получает, ну, 20 тысяч рублей. И за 10 лет она посчитала, сколько за 10 лет человек получит какую сумму, да. И в этом бизнесе она тоже писала 10 лет, понимаете? То есть она писала, как в этом бизнесе состояться за 10 лет. Блин, я так сижу, мне что-то как печально стало. 10 лет, понимаете? Вот показывали, как в бизнесе может состояться за 10 лет. Ну как-то для меня это, ну, да, как-то для меня это долго, вы знаете. И я вот, помните, я всегда пишу, значит, вот наш маркетинг-план, я всегда пишу, что у нас от 0, значит, до 2 месяцев человек становится руководителем группы, и от 2 до 5 месяцев становится директором агентства. Да? Я всегда, в принципе, говорю, что это такой очень ленивый срок. Так вот, меня сегодня осенила, значит, такая мысль, и, в принципе, вот, опять же, у нас это уже, слава богу, делают.
Может, слышали последние новости сейчас в газете, это она пишет, что вот в Новороссийске у Александра Малкова там человек побил рекорд даже. Наташа Машковцева, он за 2 недели стал директором агентства, да, вышел на 600 договоров. 2 недели, ребята. С нуля за 2 недели, представляете? Я сегодня думаю, что вот наш карьерный рост вот надо срочно менять. Это не 2-5 месяцев, ребята, 2-5 недель. Вот я бы очень хотел, чтобы у нас карьерный рост был, да, в связи, кстати, вот с последними тоже событиями, там, да, Ирина тоже знаешь, на чем Иван, там, да, то, что мы обсуждали в этой комнате, да. Понимаете, вот если мы будем людям показывать карьерный рост от 2 до 5 недель, вот, ребят, скорее всего, да, вот этот бизнес будет цениться, понимаете? 2-5 недель это абсолютно реально, как вы понимаете, да, абсолютно реальные сроки. 2-5 недель, чтобы стать человеком директором агентства, понимаете? Вот я сейчас про директора агентства. Даже не такие, если иначе не стоит. Да, да, понимаете, если, смотрите, если, давайте так, человек не стал директором агентства от 2 до 5 недель, ребят, вот это как раз уже можно смотреть, что что-то ненормально. Это аномалия. Вот сейчас, к сожалению, может быть, большинство людей думают, что, ну, чтобы стать директором агентства, нужно быть таким, как там Дудин Иван или Федина Ирина, да, вот. А то, что я им не стал, ну, это нормально. Так, наоборот, ребята, это надо разворачивать, это ненормально. Им стать-то может любой, это вопрос времени. Если вы не стали им за, там, не знаю, да даже 2, за 5 месяцев, вот это уже ненормально. Надо что-то разбирать, смотреть, что вы делали, или вообще делали вы что-то, понимаете? Скорее всего, понимаете, даже не то, что делали что-то не так, а скорее всего, да ничего вы не делали. Мало делали, вот и все. Да? Поэтому вот я сегодня вот начинаю всех разворачивать на то, чтобы вот не так, да, строить все-таки, а бизнес от 0 до 2 недель, это у нас человек руководитель группы. И от 2 до 5 недель, это у нас человек директор агентства. Все. И вот теоретически, еще раз говорю, поэтому вот по такой схеме на дивизиональный бизнес можно выходить, в самом деле, вот 2-3 месяца запросто. Вот, если правильно построить работу в 4 командах. И вот здесь еще раз, здесь в принципе вот, это классическая схема наемного труда. Все, что я делаю, да, вот, ну давайте так, давайте согласитесь, вот, если мы берем бизнес Тальфонда, допустим, то тебя знают как там успешный предприниматель, там, руководитель, управляющий, да, и тебе сказали, вот пришло бы тебе предложение с любой там иностранной компании, сказали, Ирина, мы тебе даем сразу там оклад 300 000 рублей, вот надо в Новосибирске, да, организовать с нуля офис, все. Ну, Миша, так было, я за нуля с нуля. Так вот, и хочешь, и хочешь, ты не хочешь, ты бы это делала, ты с нуля набрала штат, тебе сказали, Ирина, штат должен быть 30 там, консультантов, там, ну, 2 там какие-нибудь заместить, ну все. И сделала бы это. Потому что тебе, вот, ты уже сразу, понимаете, здесь еще немножко психологически, когда человек приходит, он может не верит, что вот эти 200 000 там, да, что, не то что, нет, верит, что заплатит, он не верит, что до этого дойдет. А когда тебе сразу же вот на стол положили 200 000, все, да, отработал, ты хочешь, не хочешь, ты-то свои обязательства тоже будешь выполнять. Правильно? Вот и все. Поэтому вот, я так вот, еще раз, вот здесь вот я вот вижу вот, даже такую классическую схему построения бизнеса. Это мне надо, понимаете, ребята. Я не буду ждать, когда вот, на самом деле, у меня здесь найдутся ключевые люди. Активно, вот как обычно система учит, найдите ключевых, надо их найти, не вас ну блин, это может быть, или, да, это может быть годами быть. Ваня там через 2 года, может быть, нашел в Питере своего ключевого человека, да, или ты через 2 года, я там через сколько-то. Я бы здесь не стал ждать, я бы их просто начал выращивать, ключевых человек. Пусть они будут полуключевые, да, какая разница, да? Мне это нужно построить бизнес. Мы делаем, но немножко вот до тебя не дошли, мы то есть набираем лидера, находим, кто нашелся, да, и ему даем людей. Вот, но получается, что, видимо, я посмотрю все равно, может, кто-нибудь чат пишет. Лучше, наверное, на самом деле, да, команду создал, а один из них уже вырастет. Поэтому вот я вижу вот такую систему, да, смотрите, вот если сегодня, на самом деле, мы будем приглашать партнера, вот это вот тоже наша задача. Если мы максимально будем давать видение бизнеса, да, максимально, понимаете, еще фишка в том, что вот, ну, сколько мы с вами с годами в бизнесе, да, вот вы прекрасно знаете такую ситуацию, когда человек приходит, он не знает вообще, реально это нереально, делал туда, да не делал, да. Мы ему говорим с умным видом, да, и там Иван Иванович, да, то есть вот у нас карьерный рост, там 2 недели у нас человек руководителем, 5 недель там человек директор агентства. Ну надо, так надо, сделаем. Ему может никто не говорит, что до этого никто не делал. Да, установку не ставим. Ставим установку, все. И больше чем уверен, уже на вашей памяти столько случаев, когда там, да, люди в самом деле там сделали удивительные вещи, там, да, в личном объеме там люди там, да, мурванцев, там, да, все заключали там, да, руководителями люди быстро становились, директорами быстро становились, там, да, дивизиональными директорами, там люди уже, слава богу, сейчас у нас вот все, еще 2 дивизиональных директора прибавилось, там, Собачкин Сергей, там, да, можно поздравить человека в Омске, там, Попов Олег, там, да, давайте. Вот. Все, я больше уверен, что вот сейчас я примерно прикидываю еще человек 7 в квалификации дивизиональных, ну, вот, да, то есть без 5 минут где-то уже, этот следующий месяц, там, да, поэтому дивизиональной конференции мы выйдем, там, да, с примерным количеством, это будет как минимум 10-12, я, конечно, рассчитывал на 15 человек, там, да, рассчитываю, в смысле, может быть, больше, да, дивизиональных директоров. И вот когда ребята, на самом деле, партнеры на нашу систему будут приходить и видеть, что это, на самом деле, это не сверх, неестественно. Ну, вот, Ирина, ты тоже знаешь, о чем я говорю, да, когда мы в
том бизнесе были, да, когда смотришь, вот на становишь на этих лежишь, ну вот до такого уровня надо, во-первых, там... делаешь и не получаешь. Да, и там это как-то для тебя вообще сверхъестественно, не наоборот, если вы не становитесь вот здесь этим, да, это, ну, это еще, это ненормально. Да, либо, на самом деле, уходите, да хоть куда там, в другую компанию, там, в другой фонд, там, еще куда-то, на самом деле, уходите, да, зачем там, смысл, да, больше вы себя измучите, нас измучите, да, все, нужны те люди, кто, на самом деле, вот это будут делать. И вот если по такой схеме, на самом деле, мы вот просто будем выращивать людей, да, то все идеально. Вот я уже говорю, там, на закрытых мероприятиях мы будем обговаривать, будем четкие схемы там проговаривать, потому что, ну, сегодня я смотрю, еще говорю, понимаете, я всегда старался давать практический опыт, не теоретический. Что-то теоретически можно книжек начитаться, посмотреть там, да, там, вот. Именно практика. Я сегодня вижу команды, которые быстро растут, еще раз говорю, они на самом деле, они постарались отшлифовать все, выбросить все ненужное. Вот я еще раз говорю, на тех обучениях давал, я когда был в Перми, приезжал, меня ребята спрашивали, значит, да, приехал, меня спрашивают, ну, все, прошло, значит, обучение, презентация пошла там, да, меня спрашивают, ну, расскажите, как работать по предприятиям. Я говорю, зачем? Ну, знаете, так вот, да, вроде так, вам зачем это? Вот вам, новичкам это зачем? То есть, поймите, я вас не отговариваю от этого, да, но честно могу сказать, вот, к сожалению, да, я не помню ни одного человека вот за эти 3-4 года работы, кто бы чем-то мог похвастаться там, да, именно в проработке, вот, ну, именно корпоративного сектора. Хотите попробовать Бога ради, там, вот едете, Лариса Михайлова там завтра начнет проводить тренинг в Екатеринбурге. И едете, попробуйте, научитесь там, да, и на самом деле, может, вам повезет. Но вот я всегда считаю, вот станешь дивизиональным, допустим, да, там, в следующий месяц, там, в этот месяц, да, все, вот, тебе уже можно сидеть и чудить. Вот, сидишь там на диване, там, Сережа искать. Сережа, а давай-ка опять же, да, и надо ли это? Опять, это не копируется. Вот, да. Опять же, ты умом тоже подумаешь, надо ли тебе это, да? Скажешь, легче, вот система, она уже работает, что ее изобретать. Ну просто говорю, вот в твоем случае, да, когда у тебя уже есть мощный фундамент, вот можно сидеть там, да, и думать, а дай-ка попробую там на Уралмашск, там, не знаю, на вертолетный завод там, да, а дай-ка попробую. Ну ты знаешь, что тебе доход уже 500 000 сваливаться и все. И ты прекрасно понимаешь, что если у тебя даже не получится ничего, у тебя доход-то есть. Ну когда новички меня спрашивают там об этом, да, я говорю, ребят, ну попробуйте просто, ну, скорее всего там, да, то есть, ну не знаю, там, да, дай бог, чтобы вам повезло. Но я знаю ту схему, которая, вот, да, как мне в Екатеринбурге ребята говорили, вот они сразу разглядели, там, вроде новички, люди не сразу скажут, что эта схема прогнозируема. Это прогнозируемо, все. Если каждый день, да, вот, я беру команду не из квалифицированных людей, абсолютно не из квалифицированных, абсолютно из новичков, детей, там, да, не знаю, там, неважно. Все, если я каждый день организую вот эту выездную там схему работу, то точно знаю, что каждый день, там, да, в нашем вот этом вот, в кошельке там, нашем вот этом, да, там, в общичке в этом, да, прибавка 30-40 долларов каждый день. Каждый день я точно знаю, что 30-40 долларов это плюс-минус, может быть 50 привезут, зашибись там, да, а может быть 20, но я точно знаю, что меньше-то не будет. И если вот каждый день я знаю, что в этой команде там, да, каждый день в офис привозят 30-40 долларов, вот вам директорская объем, все. И не важно, какая территория. Приходящий директор. Да. Вот я об этом, смотрите, и говорю, что, знаете, вот я говорю, я не понимаю, как человек, вот руководитель группы, да, он месяцами руководитель группы. Я на самом деле одного не понимаю. Я понимаю, если бы у нас был разбег между уровнями раз в 10, да, еще раз 200 руководитель группы, а 2000 директор агентства. Тогда, да, соответственно, там, ну, достаточно директор агентства может быть сложновато и психологически, и физически дорастать. Но когда разбег 200 и 500, то я, честно, не понимаю, как это нельзя сделать. Если уж ты сделал 200 как-то, каким-то образом, вот мы там, да, четвером, это все там, это руководительский объем. Ну на тебе 500, так еще четверых туда в комнату приведи, пригласи. Либо, ну, начни ты работать с этими четверыми, которые это есть там, да, все равно туда один из них начнет рекрутировать. И еще раз говорю, ну, да. Поверенцев сделал вдвоем директорский объем. Вот. За 2 недели. Вот. Поэтому, смотрите, еще раз говорю, руководительский, директорский объем, то есть, да, это еще раз говорю, там, профессионально это можно сделать. Ну, дивизиональный уровень, это уже надо более-менее планировать, там, стратегию куда просчитывать, да. Ну, а планировать, еще раз говорю, там, если просчитывать, все очень просто надо концентрироваться на четверых, ну, как минимум, да, четверых группах, и все. 4 группы, сам лично я запустил, там, еще раз говорю, это мой бизнес, понимаете, то есть, да, если вот, даже вот его рассматривать как просто бизнес, да, еще раз говорю, если с нуля, я бы открыл какой-то офис, там, может быть, если даже нет денег, я бы взял в какой-то кредит. Слава богу, сегодня Стальфонд позволяет, есть доп. Мотивация на все это, да, то есть вот из этих же денег. Вот. То есть, еще раз говорю, я позвонил бы, нанял какие-то арендные машины, там, да, прикрепил бы каждой группе, да, дал бы задание, дал бы сектор. То есть, еще раз говорю, моя задача как руководителя, да, руководить процессом. Все. И вот я бы сделал именно так, знаете, как я говорю, вот золотые слова Генри Форда, вы можете забрать у меня все, заберите все мои заводы, пароходы, все заберите, оставьте мне только мозговой центр, вот этих людей оставьте, да. Тогда еще раз, значит, задача какая? Сегодня ночью обновится сайт,
с завтрашнего дня будет доступно окошко по Promotion DD, то Ирина, своей группе, ну, донесите это своей группе, потому что, еще раз говорю, там, не то, что люди, промоушены, еще не все люди даже на сайте зарегистрированы, кстати, Ваня, тебя в твоем случае, там, ну, уж принудительно Рафаэля, по-моему, и Сашу Бояринца регистрировали, да, вот, директоров там. Вот, кстати, для чего еще нужен, вот, то есть, ну, чтобы понимали все-таки, вот, ну, вот этот сайт, смотрите, вот я, по крайней мере, сталкиваюсь с этим, для чего нужно, смотрите, вот я столкнулся с этим, значит, моментом, да, ну, так-то всю жизнь это было, сталкиваюсь, вы же знаете, да, то есть в Стальфонде, то есть, во-первых, структуру ты видишь, то есть только по реестрам, по актам, да, и то, как бы, ну, в принципе, там, да. А здесь чем хорошо, то есть, вот, это как в классическом сетевом бизнесе, да. Я сегодня зарегистрировался там, да, в какую-нибудь компанию, под одной сразу еще один, под ним, там, всю структуру ты видишь в один день. Вот. К сожалению, в Стальфонде ты ее, ну, как бы, как такого не увидишь, и вообще можешь не увидеть никогда тех людей, которые, ну, не подали заявление, да. Здесь, чем хорошо на реальности лидеров, ты видишь всех, кто у тебя в первый, второй, третий, там, и до последнего бесконечного линия. То есть, хотя бы, знаешь, вот, ну, вот у меня просто новеньких себе партнеров возникает вопрос, там, да, то есть, ну, они пока еще не понимают, не каждому объясни, что, знаешь, понимаешь, там, да, вот ты сейчас пока как ФК регистрируешься, потому что под ФК нельзя, да, и, да, это вот объяснение такое, ну, как, я могу такое, да. Вот. А так говоришь, что все, давайте на Альянсе регистрируйтесь, все, ты видишь, что Петя под Машей, Маша под Люся, Люся под Сашей, все. Как же потом в Стальфонде это все выкроется там, да? Как там этими все переводы совершенно без. Тут реальная структура. Здесь, да, здесь реальная структура, вот правильно, да. Здесь вы видите реальную структуру. Вот это классно, как бы просто пользуйтесь этим механизмом, да. Вот. То есть. На самом деле, да, человек видит реальную структуру, он понимает, что на самом деле, да, того человека, которого он пригласил, то есть он, ну, человек... Кто-то неофициально работает, кто-то... Да, конечно, да, то есть вот это проще, то есть ты видишь всю свою реальную структуру, да. Дальше там будет возможность, естественно, там, да, вот надо тебе там очень быстро, значит, всем скинуть, ну, как бы, сообщение. То есть, да, если там 40 человек там зарегистрировано, да, ты прямо хоп-хоп, там нажимаешь, или вот кому не надо, там этими, ну, там галочками нажимаешь, и там, ребята там, да, завтра будет марафон, там, завтра будет там онлайн-трансляция, завтра собираемся. Всем сообщения уходят, и они тебе обратную связь тоже могут писать. И общий чат тоже будет там, да, вот. Ну, все, сейчас вот ребята доработали, сейчас ночью запустится, да. Ну, и вот самое главное, что это будет, как вот, ну, Ирина понимает меня, да, как у нас клирический совет, это возможность, еще раз говорю, то есть, возможность обсуждения, ну, то есть там информации всех быстрого донесения. То есть, и я выкладываю, и только будут видеть те люди, кто в марафоне участвуют. Там, да. Потому что вы поймите, то есть, что такое марафон. То есть, с одной стороны, конечно, мы оправдывались, когда там 46 человек зарядилось, с одной стороны. С другой стороны, понимаете, что это вообще так логически, да? То есть, в принципе, я взял обязательства, то есть, да, вот есть Ирина, там, да, вот, у нее там есть 4-6 ключевых человек, да. Соответственно, я помогаю Ирине, то есть, с этими людьми работать, да, и у Ирины с партнерами, да. А представьте, 46 человек, если каждый по 4, так это надо, с 200 людьми работать. Ну, с одной стороны, там, да, вот. И здесь, на самом деле, все-таки это выявится там 10-15 человек, кто реально хочет работать, то проще, там, пусть у них по 4 человека, 60 человек еще как-то можно охватить, там, да, каждого как-то проконтролировать, каждому какую-то задачу дать, там, да, допустим, вот. Поэтому, таким образом. Поэтому все, значит, с завтрашнего дня регистрируйтесь, вот, и тогда, значит, мы скинем, значит, запись, да, опять же, вот, то домашнее задание остается, то есть, да, вот, от нас, ребята, вот, те 4-6, там, у кого больше есть людей, с кем было поработать, потому что еще говорю, Сереж, то есть, вот ты всем принесешь, например, скажешь, что все, вот, да, вот у меня вот этот вот, Леша ключевой человек, мы с тобой сядем вместе с этой Лешей, если он здесь... Новое, не новое, не важно. Да, не важно, конечно, то есть, да, выявить надо, да, еще, вот, в принципе, я показывал картинку с нуля, то есть, еще раз, если кто-то из вас сегодня с нуля, вот, еще раз, и вот, самое первое обучение, которое было, то есть, вот, почему, потому что если нужен новый уровень, ты как бы так в уме, ты свою команду убираешь, оставляешь, все, которая уже готова. Она работает, все уже там, как-то уже, они там уже наш, наоборот, кто-то уже перепичкан этими обучениями. А ты вот так как бы там инициативно убираешь и выстраиваешь новую команду, все. И начинаешь с ней работать, да. Вот и все там, да. Вот. Если у тебя уже есть там команда, это проще, значит, ты еще быстрее, и там еще, ну, как бы, да, ну, просто даже уровень закроешь. А если ее нет, так вот мы с нуля ее и создаем. Нет, в этом проблема, я что-то за старой бежусь. Да. Сергей бежит вперед, все правильно, я говорю, мы не успеваем этих проработать. Он говорит, не надо, я как не у нас это с ним.